Донецкая железная дорога получила первые 50 грузовых вагонов. Это полувагоны модели 12873 производства Крюковского завода по контракту с этим заводом. Значит, до конца месяца мы еще должны получить 130 вагонов в рамках этого контракта. согласно программе Укрзалезницы по обновлению грузового подвижного состава планируется проведение конкурса на приобретение 450 аналогичных грузовых вагонов. Значит, также в рамках программы обновления планируется получить 1000 вагонов, по поводу чего руководство Укрзалезницы проводит переговоры с Европейским банком реконструкции и развития для открытия кредитной линии. По прошлому году было приобретено 460 грузовых полувагонов, модели 12873 модернизированные, также производство Крюковский вагоностроительный завод.